Як завжди, багато подій за участю юнацьких команд з Одещини відбулось на минулому тижні. Групові турніри всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги пройшли майже одночасно у кількох різних містах. Першими з 17 по 19 листопада зібрались у Миколаєві юнаки 2001 року народження. Вони провели матчі другого туру, де найкраще зіграли підопічні тренера Сергія Новійчука з Одеської дзюшор імені Бориса Літвака. Вони виграли у вихованців южинського хіміку, черкаських мавп та миколаївської дзюшор-4 та посіли перше місце у миколаївському турі за підсумками двох турів у попередній групі. Хімік та з імені Літвака набрали по 11 очок та вийшли до півфінального раунду змагань, який розпочнеться у лютому наступного року. Тим часом у Одесі пройшли матчі між хлопцями 2002 року народження. Тут все було простіше. Двічі зіграли між собою вихованці одеських шкіл імені Бориса Літвака та Олександра Білостінного. Для обох команд це були останні матчі першого кола та перші матчі другого. У обох зустрічах, які відбулись 22 та 23 листопада листопада зюшор імені Бориса Літвака, сильнішими виявились господарі майданчику у першій грі підопічні. Думаю, Дмитра Шаламова взяли гору за рахунком 70-25, у другой за рахунком 51-23. Ну, итог матчей, в принципе, мы знаем всех ребят с нашего города. Предполагали, что одержим победу, только хотелось увидеть какое-то содержание игры. Мы год не встречались со школой Белостенова. Было интересно посмотреть, как ребята прибавили, и наши, и ребята с другой команды посмотрели, чем-то я доволен, чем-то недоволен. Ну, как всегда, тренер чаще бывает недоволен, чем доволен. В целом, две игры сыграли. Осталось нам провести одну игру с командой «Химика». Мы ступили на первом туре 9 очков. Будем играть у них дома с ними. И поездка в Южноукраинск в декабре месяце с командой Николаева Южноукраинска. Задачу, в принципе, мы выполнили. С подгруппой мы вышли. Так что будем готовиться к февралю месяцу. Будут большие каникулы, постараемся на них плодотворно поработать. И в феврале уже будем знакомиться с командами, которые с других подгрупп, из других городов, не с нашего региона. Кого из своих воспитанников вы можете похвалить сегодня, в общем-то? И вчера много забили, и сегодня много. Ну, вот, э, двоякое такое мнение. Не люблю кого-то выделять, потому что это командная работа, все стараются на тренировках вместе. Э, но, конечно, хочется отметить э, двух братьев Соловьев, хочется отметить, вот э, уже по первой игре Стоянова Максима, э, во второй игре он сыграл более блекло, чем в первой. Э, Станкевич, Даня, Тюпиков, Саша. В принципе, вот эти вот ребята, которые э, нормально двигаются вперед. Я ими доволен, их прогрессом будем смотреть дальше. Говорить о том, что может что-то удаваться, что-то нет, с молодой командой, которая вместе только год, в которой дети, которые занимаются два месяца, три месяца, кто-то год, кто-то максимум полтора-два против слаженного коллектива, который 5-6 лет уже, я так понимаю, тренируется, имея гораздо больше времени. Очень сложно говорить. Свои какие-то маленькие победы каждый из этих детей сегодня вынес. Каждый знает, над чем работать. Я это, естественно, знаю, мы об этом говорим неоднократно массу всего полезного получили, массу материала для работы, и каждый ребенок прогрессирует, и я доволен. Надо время, надо время ждать и трудиться. Сказать, что, что получилось, что не получилось, очень сложно, когда минус 30 на табло. Нельзя говорить, что что-то там ужасно плохо или все супер хорошо. Все, естественно, не очень, если говорить о результате. Если говорить не о детях непосредственно, которые да, прогрессируют, либо на месте, то вроде все хорошо, вроде идем в нужном направлении. Со своими командами своего уровня мы нормально справляемся, все хорошо. С грандами пока тяжело, но опять-таки 2-3 года цыплят по осени считают. Так, по-моему, такая поговорка. Поэтому, в принципе, все хорошо. Хлопці 1999 року народження провели свої матчі у Южному з 20 по 23 листопада. Вихованці баскетбольного клубу Хімік завдали поразок командам одеської «Зюшор» імені Літвака та Миколаївської «Зюшор-4». У свою чергу одесити переграли хлопців з міста корабелів. Слід зазначити, що усі три команди з нашої групи виходять до наступного раунду змагань. Отже, боротьба тут іде виключно за золоті очки. Третій за Ключный тур у цій віковій категорії відбудеться у грудні.